Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Твердый шаг». Я Сергей Агапов, и сегодня у нас в гостях доктор Шакер. Доктор Шакер является руководителем арабской общины города Воронежа. Здравствуйте, доктор Шакер. Для тех, кто смотрит интервью доктора Шакера у нас впервые, скажем о том, что он представляет палестинский народ в нашей студии. Он сам палестинец, одновременно является гражданином России. И бывал на многострадальной земле Палестины неоднократно уже после отъезда в Россию. И очень хорошо осведомлен о тех событиях, которые сейчас разворачиваются на Ближнем Востоке. Я напомню, что именно там будет решаться будущее всего мира. Потому что именно там сосредоточены сакральные святые места для очень многих религий. И у нас в гостях Дмитрий Александрович Кривенко, политрук Воронежского отделения Национально-освободительного движения, которое своим лозунгом основным ставит лозунг борьбы за суверенитет России. И как раз палестинцы по праву считают, что они лишены государственного суверенитета и многих своих земель. И вот здесь и площадь взаимодействия, обмена данными и так далее. И в этой передаче мы как раз и постараемся выяснить, так ли это на самом деле, и послушаем, какие доводы, факты приведет доктор Шакер. А начать передачу хотели бы с такого момента. Вот сейчас перед передачей доктор Шакер нам озвучил следующее. Он говорит: задумайтесь о следующем моменте. Есть такая запрещенная в России организация ИГИЛ, террористов. Она проводила теракты везде. На территории России брала ответственность за теракты, на территории Европы, даже на территории Соединенных Штатов некоторые брали ответственность, и не только. И даже часть терактов были совершены на территории Восточной Азии, то есть там в таких государствах, так скажем, которые находятся в джунглях. И единственное государство, подчеркивает доктор Шакер, по его информации, где ИГИЛ ни разу не взяло ответственность за теракты, этим государством является Израиль. Да. Вот эти факты привели на определенные мысли, выводы доктора Шакера. И он сказал, как-то странно, что Израиль находится непосредственно на Ближнем Востоке. Вот он вроде границы с этими самыми запрещенными, так скажем, террористами. Вот. И вдруг ни одного теракта. Доктор Шакер, так в чем же, по-вашему, причина такой милости или любви вдруг людей, называющих себя мусульманами, да, и даже некоторых их называют исламистами, да, и вдруг они что, так полюбили Израиль, что ли? Или это, может быть, в чем здесь суть? Это действительно странно. Ну, я хочу сказать, что действительно этот вопрос очень важен среди арабов, среди мусульманских мир. Это ситуация, которая показывает, что большинство мусульманский мир, арабский мир против этой организации ИГИЛ. Потому что они не видят в нем действительно, как ее называется, мусульманские государства, вот, и которые себя называют исламистов. Если бы они были действительно настоящие исламистов... Даже не исламисты, а последователи ислама. Да, или последователи ислама. Они видят, что творится в Палестине. Они видят, что творится в Иерусалиме. А где они есть тогда? Почему они идут воевать в Сирии, в Ираке, делают теракты в разных странах арабских мира? И не идут против Израиля, который оккупировал палестинский народ. Ну что, палестинцы, они что ли не мусульмане? Конечно, мусульмане они. Но если они действительно как-то болеют за мусульманами... То лучше бы они направили эту энергию на поддержку. Да, на поддержку. Но мы ни в коем случае никого не призываем совершать теракты, да, на территории Израиля, даже ИГИЛ, да? Да. Вот, это действительно террористический акт, когда гибнут мирные люди, это трагедия, и упаси Бог от таких терактов мирных людей. Вот, мы говорим о справедливой борьбе и политической, и даже если на поле брани, вот, при этом хорошо, что там не совершаются теракты ИГИЛ, да, но это заставляет задуматься, почему там не совершаются, а в других совершаются. Да. Вот вы о чем говорите. Да, вот как раз вот именно страдает от ИГИЛа самые мусульмане, да. в основном. Тогда какое отношение она имеет к исламу? Я думаю, это просто название. К сожалению, они просто очерняют и ставят слово даже мусульманское государство. Это просто удар по исламу. Это против ислама. Ислам к ним никакое отношение не имеет, и они к нему не имеют отношения. Это просто название, которое придумали и для достижения какой-то политической целью, да.
Поэтому вот если бы вот действительно была она, во-первых, это начинается вот эти террористические акты против именно как раз людей, мирные люди. Они вот создали свое государство, ну как бы там борьба в Ираке, воевали там с людьми, теракты в Сирии, что сейчас и творится там, в Египте полуостров, Синайский полуостров, в Ливии и так далее. У них есть, это непростая, это, ну, как У мы них говорим, есть поддержка очень у серьезная. них очень серьезная поддержка. Надо задуматься. И люди, И они... часто называют только США как поддержку. Вот только США. Оказывается, не только США их поддерживает, да? Я думаю, даже, скорее всего, США как прикрытие. Ну, не прямое, скажем, США поддерживает. Это перекрытие было США. Но США там не находится в центре, главный вот там. Есть Израиль, который... Мне, вы понимаете, нужен человек, чтобы был рядом. Нужно снабжать оружие. Не будет через Океан. Да. океан летать, и чтобы там кидать, там через парашютов кидать оружие. Утром просыпаются люди, весь землю открытые вот эти ящиком с оружием, с боеприпасами. Удобнее всего, вы считаете, это делать прямо из центра арабского мира, где находится Израиль по территории? Конечно, да. Вот это, естественно, все спутники преследуются американцами. Это с благословением американцев. Слушайте, вот интересный момент. Вы тоже поделились с нами информацией перед передачей о том, что есть факты, есть видеоматериалы, да, фотоматериалы, где запечатлены представители запрещенной организации ИГИЛ, да, которые находятся на лечении и отдыхе на территориях, контролируемых Израилем, в больницах, да, Израиля. Да, То есть это действительно так, что сообщают люди, то есть где они же должны где-то лечиться и так далее. Тем более там многие получают такие ранения серьезные, что одной марлевой повязкой, бинтом не отделаешься. А Израиль обладает высококачественной медициной. Как получается странно, что те, кто воюет якобы за ценности исламского мира, а в исламском мире, собственно говоря, Израиль воспринимается негативно, почему-то лечатся у своих идеологических якобы врагов. Это правда или нет? Да. Ну, дело в том, в общем, я вот смотрел эту передачу, для меня, конечно, я не удивлен, хоть и смотрим во все, не показывать и не озвучивать этот словно, что Израиль, скажем, поддерживает исламское государство. Там как-то они осторожно к этому всегда подходят, к этим заявлениям. Но я могу сказать, вот эту передачу действительно была в открытую. Один телеканал, который был снят несколько видеоматериалов про эту больницу, которая находится на голландских высотах, где это оккупированная территория, ну, сирийская территория. То есть бывшая сирийская территория, которая, по мнению и даже признанию ООН, по-моему, оккупирована Израилем. Израилем, да. А это место вот там, почему она рядом с границей более, она как в треугольнике, где ближе это к Сирии, Ирака, ближе к границе, вот так скажем. И они как бы очень удобно туда попасть людей вот туда, на голландские, на высокие, в больницу. В эту. Поэтому все раненые, которые были из Ирака, они туда направлялись, из Сирии туда направлялись. Естественно, вот если видите, это, я говорю опять о фактах, то что и границы Сирии с Израилем, воздушное пространство практически контролирует ее Израиль. Контролирует ее даже сирийская территория, она сейчас контролируется израильской авиацией. И коридоры для игильцев, чтобы прийти на территорию в голландских высотах, она свободная. Движение. Поэтому я смотрел эту передачу, что там и сирийцы, которые там лечатся, именно ливанцы, какие-то вот много разных арабов, которые
они воевали на стороне... Ну, вот то, что они вот говорили, один из сирийцев говорит, я воевал на стороне, ну, против Асад. Один воевал против Джабхат аль-Нусра. Но, ну, так на кого вы там работаете? Вот когда Кто он заказчик? Говорит, ну, кто заказчик? И Тогда почему вы все лечитесь? В общем, люди воевали против... Один воевал против Асада, а другой воевал против организации, которая против Асада. Да. А лечатся все вместе в Израиле. В Израиль, да. То есть получается, что там кто-то заинтересован, чтобы все воевали против всех. Да. Вот. И всем интересно. Вот, поэтому здесь и загадка. Какой интерес был для Израиля открыть такую больницу? Слушай, есть такое мнение. Вот как раз интерес заключается в том, чтобы создать такую ситуацию, как, знаете, пауков в банке, говорят, стравить, лишь бы их не трогали. Вот, собственно говоря, то есть разделяй и властвуй. Есть такая русская поговорка, то есть пока арабский мир един, нету конфликтов, идут переговоры, значит, проблемы могут начаться у самого Израиля. Потому что мы напомним, что Израиль окружает 100 миллионов мусульман, которые считают, что значительная часть территории исконных мусульманского исламского мира оккупирована. Вот, и, естественно, вот создает столько вопросов. Но это нормальная политика. Если бы в этой политике не было крови, если ты это делаешь дипломатическими способами, это одно. Но когда уже в этом горниле мясорубки войны погибли дети, тысячи, сотни тысяч, а уже, может быть, миллионы людей, то это слишком большая цена для того, чтобы где-то в Тель-Авиве кто-то там сидел спокойно и так далее за щеткой. Вот так я понимаю, да, там руководство. Я понимаю, ситуация такая. Я вот считаю, что вообще создание государства Израиль на территории Палестины в центре арабского мира, это было задумано, скажем, тогда, после колониализма Великобритании, что она должна быть как база, военная база, провалочная база военная и для Европы, для контроля Ближний Восток. Это все, это понятно, поэтому сейчас сколько бы Израиль не наглела в ее, как она себя ведет, она сейчас очень наглая и в открытую. Даже вот недавно я смотрел в Евроньюзе, как премьер-министр Израиля Нетаньяху, он угрожает Иран в открытую войну. И даже он у кого спрашивает, говорит, я не буду. Я вот, если будете еще, любое действие, которое можете предпринимать, а это было, как это называется, как беспилотник, типа такой. Да. То есть это когда беспилотник Ирана якобы был засечен на территориях, контролируемых Израилем, сбит, после этого поднялись в небо самолеты Израиля, потом уже и самолеты Израиля сбили. А я напомню, что и у Ирана, и у Израиля есть ядерные бомбы. Да. И эта война, она угрожает на самом-то деле очень большой территории арабского мира. Если будет взорвана бомба ядерная, ведь это пострадают очень многие люди. Конечно. Вот я говорю, вот то, что вот прямо в открытую. Вы знаете, я просто смотрю в последнее время, что творится, что Израиль повторяет то же самое, что делает Трамп. Вот угроза Трампа для Северной Кореи, что вот он готов пойти. Все завтра, вчера там Нетаньяху угрожает Иран. Я готов, уже даже без никакие резолюции уже уничтожить Иран, начинать бомбить Иран. Не оставить только это там на уровень сирийской границы или на уровень Сирии и нахождение иранцев в Сирии. Но это просто как бы очень похоже получается. Политика Израиль уже и Америка, как бы они нашли как бы друг друга. И Израиль как бы ждала Трамп, чтобы ей подарил Иерусалим, так какое-то право он имел вообще подарить нашу землю Израилю, и, значит, что хочет, то и делает.
Сейчас мы передадим вновь вам слово. Если вы позволите, мы сейчас передадим слово Дмитрию Александровичу Кривенко, политрук Воронежского отделения Национально-освободительного движения, главным лозунгом которого является борьба за суверенитет, который, по мнению активистов, представителей НОДА, был утрачен во время развала Советского Союза. Прежде всего, это экономический суверенитет, юридический суверенитет. И вот сейчас мы услышали вот вопрос доктора Шакера. Как президент другой страны, в частности Дональд Трамп, может дарить территории чужой страны кому-то еще? Ну как вообще Дональд Трамп может распоряжаться, например, действительно Иерусалимом, который является городом 3 религий? Это пример чего у нас самый яркий? Пример однополярного мира. То есть после крушения Советского Союза, это величайшая геополитическая катастрофа, мы перешли в новое мироощущение, то есть в новый мировой порядок. Он называется однополярный мир. И в нем диктатор и как бы решала всех вопросов это Соединенные Штаты Америки, ну, у которых, по нашему мнению, тоже нет суверенитета, потому что если у них Центральная федеральная резервная служба является частной компанией, то очень сомнительно вообще, кому все это принадлежит. Но мы не будем углубляться дальше. Доктор Шакер об этом сказал, что Америка тоже не самостоятельна, ей там какие-то кукловоды управляют. Ну, да, безусловно, да. То есть, что касается ситуации с Ираном и с Израилем, ну, как бы, на самом деле, напрямую говорить американцам, будучи, как бы, хозяевам всего мира, да, что им там Иран не нравится, ну, по большому счету, немножко абсурдно. Ну, где Иран, а где Америка, да? Угу. А заранее заложенная закладка, как вот доктор Шакер правильно заметил, после перехода на новые формы колонизации, создания искусственного государства, то есть мы это можем провести, эти аналогии. У нас это было АУН-УПА и подполье кавказское, среднеазиатское, то есть у нас вот эти вот точки напряженности, они сработали после развала Советского Союза. Потом индо-пакистанский инцидент, Синьцзян-Уйгурский. Джамму и Кашмир, Сидзянь, то есть создаются очаги такие. Создаются очаги обременения, да, возле крупных государств, которых. И эти, по необходимости, эти очаги начинают эскалировать. Первая проба пера, это была милитаризация Японии. Мы все прекрасно помним, когда Японию, там даже Гитлер говорил, что вот они какие-то особенные арийцы там такие, хотя на самом деле такие же азиаты, как и все остальные в том регионе. А Япония была накачана технологиями, они построили мощный флот и начали террор и милитаризацию. Во Второй мировой войне, да. И в Первой мировой войне, и потом во Второй мировой войне. Милитаризацию всего региона. Уничтожение местного населения. Ну, опять же, откуда взялись технологии передовых кораблей и всего прочего, понятно. С другой части континента, с Великобритании. И сейчас они то же самое делают с Израилем. Мы говорим о технологии. То есть мы о новой технологии, да, говорим о колониального мира и устройстве однополярного мира, в которой, собственно говоря, можно дешевле и проще ворочать жар и угли чужими руками. Это действительно такая технология. И мы просто должны отчетливо понимать, что появление нарыв вот этот украинский и бывший нарыв на Кавказе, который был чеченский конфликт, это все суть одного и того же механизма. Это последствия манипуляций и давления на крупные государства, суверенные, с целью, в рамках существования однополярного мира. То есть все равно американцы найдут возможность давить. То есть, например, тот же самый Иран, он уже около 20 лет отключен от всего, что можно, находится в изоляции. Та же Корея, Северная Корея. Вот сейчас мы подходим к тому, что начали публиковать вот эти вот списки, достаточно масштабные списки российских элит. Потом нам уже открыто практически угрожают отключением от международного свифта, то есть давление, экспансия, то есть крушение нашей экономики. Потом многие другие моменты, которые Что немцу смерть, что русскому хорошо, то немцу смерть. Они не знают, что произойдет после крушения той экономики, которая есть. Феникс возрождается из пепла. Ну да, тут вопрос русский дух просыпается только от сжатия. Да. Тогда совсем плохо. Тут даже вопрос не только в этом, я с вами полностью согласен. Да. Речь идет о том, что мироустройство однополярного мира, оно создано на доминировании. То есть у нас изначально разные постановки концепции жизни и выживания, и развития. То есть если мы, например, к себе приглашали друзей на равных правах, и мы за счет этого механизма расширили до 1/6 части суши, потом до 1/7 сжались, там как вот эти вот рывки вокруг крушения Союза были, то экспансия Соединенных Штатов, то есть вот этого вот
милитаристического, бывшего колониального мира, она построена на хищнических способах. То есть они, геноцид, террор, это все их методы. На самом деле, их методы. Дмитрий, вот такой сейчас момент, вопрос доктору Шакеру по поводу национально-освободительной борьбы. Я знаю, что сейчас и в арабском мире, и во всей Европе на слуху такое имя палестинской девушки, имя Ахат Аль-Тамими, да, насколько я знаю. Это девушка, которая сейчас арестована, она находится под стражей в Израиле. И по некоторым данным она несовершеннолетняя. Вот. Кроме этого, вместе с ней изначально была задержана, насколько я знаю, вся ее семья. Вот. И девушку, несмотря на юный возраст, даже не отпускают под залог. И я знаю, что есть видео, где она, поддавшись эмоциями, пытается там прогнать израильского солдата со своей земли, как она считает, да, там дает ему пощечины и так далее. То есть, что это за история, что это за ситуация, и как относятся ваши единомышленники, соратники к этому? Что происходит в государстве, в Израиле, которое позиционируется как государство, где главенствуют права человека? И как у нас несовершеннолетняя может содержаться за пощечину долгое время уже под стражей? Что там происходит? Или может это неправда? Я не знаю. Вы знаете, дело в том, что мы сейчас в мире интернета, телевидения, мы все видим, что происходит даже в Европе. Там на их демонстрации люди и петарды, и кидают коктейли Молотов, как скажем, в полиции, избивает полиции и так далее. Но это... это вы имеете в виду в Европе, да? Это в Европе, да. Это как бы никогда не делать такие акценты, так будем говорить, на этого в Европе. Но Израиль как бы она считает себя вот как бы на уровне европейского уровня, она просто везде там кричите, что она демократическая страна, она вот такая правовая страна и так далее. Если бы это было в арабский мир, вот это одно. Ну, вы там себя сравниваешь как европейский. Но вы посмотрите, вот что там делают в Европе, если ты хочешь себя сравнивать, и посмотрите, что вы себе делаете. Вы там сколько за одну демонстрацию, столько людей вы убиваете, детей убиваете, в тюрьмах сажаете. Это один эпизод, который... Это девушка, да? Да, это один из сотных или тысячных таких эпизодов, которые... Вот, то, что здесь есть огласности, за эту девочку, которая сейчас ее судит, это кто-то донес это до европейский, на уровень Европы, вот это в суд и так далее, поэтому люди это слышат. Но на самом деле, если посмотреть в Палестину, таких тысячами, которые и детей, которые сидят сейчас в тюрьмах, которые они осуждены, несовершеннолетние. Эта девушка, она у нее также эмоции, и так, как у всех. Она видит, как они избивают все. Вот если посмотрите, как это происходит. Ну, кому вот хотела бы, сказал телезрители, ну, пусть включит интернет, чтобы не просто говорить голословно. Проверьте сами. Да, проверьте сами. Вот просто пишите демонстрация палестинцев, любую вот тему, чтобы где там идет столкновение Израиль, солдаты с демонстранты. Это же там не полиция, это военные же. Они же солдаты. То есть это то же самое, что, например, вот вышли у нас в России, выходит, например, Да, белоленточное движение, да, выступает против чего-то. Сейчас, позвольте, Так, я вот а это разверну примерно, тему. да, так, Дмитрий, это вот примерно чтобы... Очень любопытно, очень любопытно. Смотрите, какой контраст мы сейчас заметили. И о чем мы сейчас говорим, доктор Шакер. То есть, когда речь идет о выступлениях за национально-освободительную, как бы вот в рамках, то есть волеизъявления граждан, то есть, что такое вообще национально-освободительная борьба? Она прописана в уставе ООН как право нации на самоопределение. Если не регламентируется там какими-то конкретными законами, то в принципе собрание, оно и есть волеизъявление граждан. Одно из форм волеизъявления.
А то, что она переходит в какую-то демонстрацию, это тоже волеизъявление граждан. И, в принципе, как вот либеральные ценности подозревают, что там подразумевают, что должны быть какие-то вот демонстрации выражения свободы. Но получается что? Смотрите, вот если речь идет о демонстрации, которая ведет к национально-освободительной борьбе, то это террористы, негодяи и бессовестные люди. А если у нас несистемная оппозиция там начинает Против визжать национального лидера. против структур власти или еще что-то, то есть Это защита. совершая на самом деле госпереворот, то есть оранжевую интервенцию, вот эту технологическую мягкую силу, то есть они идут на преступление, совершая Здесь. государственный переворот. Здесь или где-то еще. Мы видели этих переворотов И очень много. правозащитники из того же США, Израиля, И их вот называют, эти вот это хорошие жертвы. люди, да, они за права и за свободу. То есть, с одной стороны, это нормально? двойные стандарты, да, Да. то есть Ну, то борьба есть, за... давайте, Дмитрий, всегда образы, да, Вот представьте, выходите вы с протестом против, как бы, ну, какого-то по политики власти в России. Вот мы привыкли, что там полиция выходит. Ну, максимум с дубинками. Кстати, оружие на массовые мероприятия полиции не выдают. У них максимум дубинки, автоматов мы не видели у полицейских. Я правильно говорю? То есть запрещено оружие на массовых мероприятиях. У нас здесь был. Вот. А это вы выйдете с протестом, а на вас танк поедет. И с пулеметом, и над головами вот так. И вот это происходит в Палестине Практически каждый день. Да. У И нас- об этом молчат. Вот я про этого говорю, вот я опять хочу говорить. Вот если вот это, вот посмотрите, вот демонстрация, мы же боремся за свою свободу. Мы же не террористы. Мы хотим тоже себя иметь государство, чтобы гордиться этим государством. Мы же хотели... Мы Хотим как бы работать. Работать, хотим, чтобы как все люди, чтобы у нас было свое государство, свои учреждения, свои армии, свои там полиция. Ну, вы понимаете, выходишь с флаг Палестина, в тот же у тебя влетает вот если снайперские пули, резиновые пули. Ну, я поэтому говорю, просто вы посмотрите, что творится только вот как выходит палестинский. Там военные, чисто военные, с бронежилетами выходим, с автоматами. И вот это не секрет, пожалуйста, вы можете Слушайте, посмотреть. чтобы никто-то, у вас вот некоторые говорят, вот доктор Шакер там где-то здесь в России, а происходит там. Доктор Шакер потерял 2 племянников вот на этих мероприятиях. То есть ваши родственники были убиты. Да. То есть доктор Шакер говорит не о том, что он где-то прочитал в интернете, увидел. Это все трагедия семьи. То есть просто, ну, я так понимаю, что негде об этом больше говорить. То есть вы приходите к нам и к другим нашим журналистам, потому что мировые СМИ об этом молчат. Ну, за редким исключением что-то просачивается, да? Ну, я думаю, потому что в арабский мир, конечно, эта информация везде есть. Но на арабском языке. На арабском. Но в России нету этой информации. Просто люди видят, что всегда, как Ну, в так Израиле было всегда. хорошо лечит, как там хорошо и туризмом и так далее. Вот это просто я вот именно благодарен, то, что вы меня на эту передачу приглашаете. Я просто хочу довести российские телезрители. Ради одного, ради правды. Да, ради правды. Я говорю, вот смотрите, открывайте вот в интернете, смотрите, что творится на самом деле. Не только с одной красивой стороны, как там хорошо отдыхается. Посмотрите, что бы делать они с детьми. За счет чего все это происходит? Что это происходит? Мы не террористы, еще раз говорю. Мы люди, которые боремся за свою свободу. Мы палестинцы, которые достойны иметь свое государство. Мы хотели, не значит, что в Израиле есть поддержка Америки. Трамп, который что хочет, то и делает. Это не значит, это должно быть так. Мы считаем, что кроме Америки есть у нас и Россия, и друзья, Китай. и Китай, и другие, которые этого не дадут. Я понимаю, что ради нас война не будет, но мы знаем, что Россия и был Советский есть другие Союз, методы, да. и Советский Союз всегда поддерживал палестинцев. Я сижу в этой студии, знаю, что
Россия это дружеская страна палестинцев всю жизнь была. Да, я И напомню. она всегда нас поддерживает. Я приехал сюда именно на учебу, был приглашен как палестинец на государственные стипендии. И много таких палестинцев, которые приезжали сюда на палестинские стипендии. Не так все плохо. Я знаю, что глава России, президент России совсем недавно встречался с главой Палестины Махмудом Аббасом. Да. И эта встреча прошла в таком доверительном формате. И я знаю, что выслушали боль и страдания, да, вот, собственно говоря, всего палестинского народа, что слышат на самом верху. Вот. И это правда, да, действительно, прошла эта встреча. Не так просто, конечно, я думаю, руководству в нынешних условиях России решать все вопросы, это в том числе, но, по крайней мере, вас начали слышать. После 90-х лет, да, годов, когда представители Моссада, вы рассказывали, проверяли у вас документы в российском аэропорту, да? Да. Я просто хотел еще говорить, что у нас Честно уже с Россией развивается это отношение, это чувствуется, потому что именно Ефрееме, и там открылся Вифлеем, это в Вифлееме древний город, святой, да, святой. русский культурный центр. Там огромный вот такой центр, который его поддерживает Россия, и его она как бы именно с палестинцами, не с израильтянами. У них практически, будем говорить, особо там с культурой не очень там у них и дружеские как бы народы. Но вот как раз русский культурный центр на территории Палестины. И сейчас мы расширяем и в секторе Газа, где 2 миллиона, пытаемся выйти, вырвать в эту Да, сектор Газа, мы говорили, это такая территория, как тюрьма. Блокада, мы хотели вырваться там, эту блокаду, чтобы там тоже, потому что там тоже очень много русских жены, которые уехали там, дети их. И даже в секторе Газа живут, да, такие Да, женщины? конечно. То есть соотечественники, Да, получается. много русских жены, которые в советское времена они уехали, живут, и достаточно большое количество, большая диаспора там. Передадим слово Дмитрию. А что такое сектор Газа, я в 2 словах напомню. Мы все время слышим это слово. Кто-то скажет, это воронежская музыкальная группа, да? Ну, это так. Была такая группа, да. Но на самом деле сектор Газа — это территория, огороженная бетонным забором, колючей проволокой, обнесенная по периметру видеокамерами, над которой висят круглосуточно беспилотники и военные дирижабли, которые могут прочитать название, так скажем, марки машины или одежды у вас там на спортивном костюме и так далее. Да. Если вы делаете, по мнению какого-то представителя вот этой, так скажем, израильских спецслужб, что-то не то, у вас моментально может что прилететь? Пуля. Пуля или бомба даже. Вот целенаправленно в вас. Да. Вот вышел ты на улицу, пошел в магазин. Называется умное орудие или умное, что там называется. Вдруг ты как-то вот в телефоне что-то там долго сидишь, смс-ки отправляешь, ты посмотри, какой подозрительный. А тебя видят. Это уже не фантастический фильм, это реальность. Это реально. Это раньше мы смотрели вот там какие-то фильмы, фантастика. А это реально живет целый народ. Дмитрий, вот сейчас коснулись Советского Союза, да? Вы говорили о том, что это большая катастрофа. Ведь в советское время была даже... Совсем по-другому. Вот что касается защиты прав человека, он ведь был пристанищем для защиты многих людей, пострадавших от многих режимов. Безусловно. Это, то есть, о чем идет речь? С крушением Советского Союза. Во-первых, Советский Союз всегда поддерживал национально-освободительное движение всех регионов. То есть это и Ближний Восток, это Латинская Америка, это Азия, в котором мы всегда участвовали, это Африка. Везде практически Советский Союз поддерживал тех, кто боролся за свободу и независимость. То есть это истинная демократия, это истинные ценности свободы, о которых мы говорили тогда при советской власти. Советский Союз об этом говорил без двойных стандартов и вранья. И были для этого вполне конкретные юридические основания, потому что носителем правды и мира Советский Союз был, а не те пропагандистские мемы, которые говорили, называли Советский Союз там какой-то страшной кровавой машиной верхней вольты и всего прочего. В Конституции Советского Союза была такая статья, 38-я, которая гарантировала политическое убежище и поддержку лидерам и участникам национально-освободительной борьбы
всех стран мира. То есть, Сейчас у нас такой статьи нет. сейчас да? у нас такой статьи, ну, у нас Конституция более либеральная. У нас такой статьи, к сожалению, сейчас нету. Но мы уже пришли к тому, что нам нужно уже самим. Никто тогда помыслить не мог, что у нас появится у самих национально-освободительное Что движение. потребуется эта борьба. Что за нам свой- это потребуется, да. Да. И, то есть при советской власти, в Советском Союзе люди прекрасно понимали, что происходило на Ближнем Востоке. И доктор Шакер не даст мне соврать, что при Советском Союзе ситуация там существенно стабильнее была. Потому что был паритет сил в двуполярном тогда мире. А сейчас с становлением вот этого вот чудовищного, на мой взгляд, однополярного мира, горе, кровь, слезы. Это новый фашизм. Это не то, что новый фашизм, это такая форма диктатуры, которая бесчеловечна, Бесчеловечна. по-моему. Да, по крайней мере, То есть свое желание, свой интерес. да, вот это давление на весь мир. Все, да. Ну, так, собственно говоря, мы-то и стали сейчас очагом возрождения общемирового национально-освободительного движения. И в свое время, в 2007 году, в своей Мюнхенской речи Владимир Владимирович Путин, наш действующий президент, четко, ясно и сказал о том, что структура однополярного мира, она не является для нас как бы приемлемой, и мы должны принять меры на укрепление собственного суверенитета. Спустя какое-то время появились уже и наша структура штабов, и люди, которые начали понимать, что действительно современные методы оккупации, они уже не такие открыты, как раньше было. То есть у нас не ходят оккупанты с автоматами по У нас улице не ходят, а вот сейчас. здесь вот в доктор- Палестине ходят, и ничего Вот сейчас вот. это не изменилось. То есть вопрос качества и количества. Наша страна более большая, и не успели у нас отжать ядерный потенциал до конца. Хотя пытались это сделать неоднократно. А другие методы, более мягкие, через экономику, через центральный банк, который не принадлежит нашему государству. На самом деле, вот эти формы оккупации, колонизации, они сейчас на нас действуют, и мы должны понимать, что вот эти наши все трудности, социальные, в первую очередь, проблемы с трудоустройством. При советской власти, кстати говоря, право на труд было гарантированным правом, и вам обязано было государство найти трудоустройство и обеспечить социальное благополучие и коммунальные условия проживания. Сейчас у нас социальное государство, но не социалистическое. В Конституции это прописано. Ну да. Ну, это уже соответственно, форма. мы вынуждены бороться, и национально-освободительная борьба в самой России, она уже становится и будет таким вот шагом к крушению однополярного мира, жертвами которыми вот являются не только мы, пока Многие народы мира. многие народы мира. То есть это нормальное явление, это Просто не естественная все форма. находят мужество, как палестинцы, бороться за свою свободу. Многие Ну, смирились. некоторые просто не успевают, их убивают. Да, некоторые уничтожили. Многие народы мира просто уничтожили. Они ведь просто давайте уничтожили. вспомним историю Соединенных Штатов Америки. Сколько населял континент индейцев и во что это сейчас превратилось? Ну, около 20 Называется миллионов, это да. резервация. Это территория ограниченного поселения, как, знаете, заповедник. Вот было 1000 Зверей. тигров, например, где-нибудь в Уссурийской тайге, ну, на территории вот, китайской, да? Оставили 10 и говорят, ой, смотрите, какие мы молодцы. Но только где еще 990? Ну, я вам могу Да. еще один момент, Как аспект индейцы, такой сказать, да. бесчеловечный. До 1968 года в Соединенных Штатах Америки действовал закон о кастрации мальчиков индейского происхождения. Доктор Шакер, ну, будем То есть потихонечку вот о чем говорю. завершать нашу передачу, да. Вот вы знаете, мы же обращаемся не только к вашим землякам, соотечественникам, которые знают русский язык, потом переведут на арабский, что-то расскажут землякам, но и к нашим соотечественникам, к нашим жителям города Воронежа, к людям, которые, ну, в разные вещи верят. Вот что бы вы им сказали, каким путем идти для того, чтобы вот ваших детей, которым 16 лет, за то, что они толкнули и дали пощечину там солдату какому-то, да, другого государства, не сажали, бросали в клетку, и весь мир не мог вытащить оттуда этого ребенка. Что, каким путем идти? Кого слушать? И вообще свое сердце слушать или как? Я просто хочу сказать, не дай бог, добьется какие-то либо разных путями в России, чтобы разделить Россию и ослабить ее. Ее жалеть не будет, потому что очень много врагов вокруг, которые чужими руками этого делается внутри России. Я хочу сказать то, что даже за последнее время вот заметил, что на меня самим даже в России сейчас, после вот этой передачи, которые я вот говорю о своем
народу, а правду. А то, что я озвучил голос своей родни, свою родину здесь, есть люди, которые на меня оказывают уже давление здесь в России, ставят мне палку в колеса. Я вам могу сказать, но я считаю, это все равно, это борьба. И так же, как мой народ борется туда, в Палестине, и кто камнем, кто палкой, кто словом, кто как... Кто помощью финансовой. Да, все каждый как может. Каждый как может. И я считаю, внесение мои вот слова, и я знаю, что у меня здесь палку в колесе, несмотря что я так далеко, но здесь есть люди, которые ставят меня палку в колесе, я не хочу вот подробности это вот говорить, но я это уже чувствую. В городе Воронеже. В городе Воронеже. Вот эту паутину, она и растягивается здесь, но это нас не освободит, не остановит. Не остановит ни в Палестине. Будем еще и будем бороться, и бороться до конца. Это наша Родина, которая нас изгнали с нее. Сделали нас звери там, загнали в клетки, дали нам такое условие, чтобы мы сами разбежались оттуда. Себя создали, себя много-много хорошего для палестинцев, зажимали, как и в секторе Газа, и все. И также про этого не один, я говорю, этот ребенок, это последний, а таких сотни, к сожалению, еще и погибли. В общем, доктор Шакир, вы говорите так, выбор делает каждый сам. Да. Либо стать жертвой вечной и сделать жертвами кого-то, ваших детей и внуков, либо встать на путь борьбы за свои права и свободы. Да. Дмитрий, ваше завершающее слово. Лишь тот 30 секунд. достоин радости и свободы, кто каждый день готов идти за них на бой. Вот так, видите, вот о свободе, о правах и о праве, самое главное, на жизнь, свободную жизнь. Мы сегодня говорили с политруком Воронежского отделения Национально-освободительного движения НОТ Дмитрием Александровичем Кривенко. И у нас в гостях был доктор Шакир, специалист по Ближнему Востоку, мнение которого уже слышно, и в том числе и в Европе. Он был участником международной конференции, да, палестинцев в Голландии. Вот, то есть именно вот здесь, с наших русских территорий, да, из России, возрождается, собственно говоря, право людей разных национальностей говорить правду. Вот. И доктор Шакир, вот наш земляк, гражданин России, был у нас в гостях. До свидания, до новых встреч. В этой передаче мы расскажем и о международных соревнованиях по парадайвингу. В Воронеже во Дворце подводного спорта ДСАФ России собрались дайверы-инвалиды из Воронежской, Московской областей, Краснодарского края. Приехали гости из Словении, Боснии и Герцеговины. Позитивные эмоции от участия в состязаниях братья-славяне высказывали на родном языке. Но и так все было понятно. I tako lijepo je, baš sam oduševljena i Rusijom i Moskvom, Voronežom i ljudima tu svima i stvarno su svi super. Более того, участники и организаторы воронежских соревнований нацелены на включение парадайвинга в перечень паралимпийских видов спорта. Эту инициативу поддерживает и ряд международных ассоциаций. Первый шаг сделан в Воронеже. У меня надежда, как следующий год будет открытый чемпионат Словении, где могли мы избольшать и сделать большое это соревнование. В ходе соревнований участники преодолевали подводную полосу препятствий, демонстрировали навыки в ходе эстафеты, искали предметы, в специальных светонепроницаемых масках ориентировались в условиях, имитирующих ночь под водой. Под водой ты чувствуешь себя парящим, который ничего тебе не мешает именно двигаться. И ощущаешь, что организм сам по себе может обходиться и без технических средств, а именно наслаждаться передвижением под водой, ощущать воду на себе, видеть друзей рядом, которые занимаются этим же. Возможность парить под водой уже 5 лет привлекает участников соревнований. Идейными вдохновителями и организаторами состязаний вместе с Воронежским отделением ДСАФ России является дайвинг-клуб «200 бар». У нас еще, скажем так, в строю те, кто пришли 5 лет назад заниматься, и, в общем, настолько им это все понравилось, что они до сих пор ходят. Ну и как бы каждый год у нас добавляются новые спортсмены,
которые проходят обучение, участвуют в соревнованиях. Стоит отметить, что состязания парадайверов проходили в рамках мероприятий, посвященных Всемирному дню инвалидов и 90-летнему юбилею ДОСААФ России. К этой дате во Дворце подводного спорта реконструировали ряд площадок, и теперь бассейн включен Росреестром в список объектов, годных для проведения международных соревнований. Одна из задач ДОСААФа является патриотическое воспитание молодежи. И вот как раз показать молодежи волю, силу, закалку, стремление, да, как это делают инвалиды, что даже инвалиды пытаются вот таким этим подводным спортом заниматься. Молодежь, когда это видит где-то там в передачах и так далее, это большой, вот им стимул, что ли, да, роста. Итак, победителями международных соревнований по парадайвингу стали: первое место заняли воронежцы, серебро завоевала команда из Анапы и третье место у дайверов из Московской области.